Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил небо там рыбу, старуха плела свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной тиной. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травую морскую. В третий раз закинул он невод, пришел невод с одной рыбкой. С непростую рыбку заклюнули. Смолится золотая рыбка. Волосом голый человек он. Отпусти ты старше меня в море. Дорогой, за себя дам откуп. Откуплюсь, с чем только пожелаешь. Удивился старик, испугался он рыбачил 30 лет и 3 года. И не слыхивал, что рыба говорила. Отпусти он рыбку золотую. Бог с тобой, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе. Водился старик к старухе, рассказал ей великое чудо. Я сегодня поймал было рыбку, золотую рыбку. Непростую, по-нашему говорила рыбка. Домой в море синее просилась. Дорогой ценою откупалась. Откупалась, чем только пожелаешь. Не посмел я взять с нее выкуп. Так опустил ее в синее море. Старика старуха забронила. Дурачина ты, простофиля, не сумел ты взять выкупа с рыбки. Хоть бы взял ты с нее корыто, наша-то совсем раскололась. Вот пошел он синий. Чего тебе надо, старче? Ей, старик, скафома, отвечает. Смилуйся, государыня рыбка, забронила меня моя старуха, не дает старику мне покоя. Надо бы нам ей новое корыто, наша-то совсем раскололась. А сейчас это золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом. Будет вам новая корыта. Ворочился старик ко старухе. У старухи новая корыта. Еще пуще старуха бронится. Дурачина ты, простофиля, выпросил дурачина корыта.
корыте много ль корысти? Воротись, дурачина, ты крепкий, поклонись ей, выпроси уж избу. Вот пошел он синему морю, помутилось синее море. Стал он кликать золотую рыбку, приплыла к нему рыбка, спросила: чего тебе надо, старче? Ей, старик, с поклоном отвечает: снился, государыня, рыбка, еще пуще старуха бронится, не дает старику мне покою, избу просит сварливая баба. Золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом, так и быть, изба вам уж будет. С кирпичной беленую трубою, с дубовыми тесовыми воротами.